очень повезло с погодой. В этот день, когда мы решили пожениться, это хорошо. Это даже замечательно. Thank you.
брак, я вам хочу пожелать, чтобы ваша любовь всегда была чистой и искренней, а семейный очаг добрым и теплым. Это вам, как главе семьи. Спасибо. Ваши паспорта. Я вас от всей души поздравляю, будьте счастливы. Спасибо. Поворачиваюсь теперь к вашим гостям. Уважаемые гости, подходите, поздравляйте молодых. Замечательные. Я счастлив. Офигенные. Старайтесь уважать друг друга. При уважении есть и любовь, есть и все. Я вас люблю, дети. Это вам. Венчайтесь с ней. Дети, боже мой, какой у меня зятёк хороший. Хорошо. Дети мои, благословляю вас, ваш жизненный путь. Желаю вам счастья, благополучия, самого хорошего. Я же сказала, слова забыла. Ну, короче, чтобы было все хорошо. Не дай бог плохого, я буду рядом. Ну, во имя Отца и Сына и Святого. Сейчас другая подруга.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Мира Господу помолимся. Возвышни в мире и спасени душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех, Господу помолимся. О святым храме всем, и с верою благоговением, и страхом Божиим ходящих хоть, Господу помолимся. О великом Господине и Отце нашем, святейшем Патриархе Кирилле, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем, митрополите Ярианарии, чистне пресвитерстве, во Христе диаконстве, по всем причте людям, Господу помолимся. О богохранимей стране нашей, властях и воинстве, Господу помолимся. О рабе Божией Георгии, рабе Божией Елене, ныне обручающейся друг другу для спасения их, Господу помолимся. О ежеподатися им, чадом приятия рода, и всем ежеко спасению, прошением, Господу помолимся. О еженеспослатися им, любви совершенней, мирней помощи, Господу помолимся. О ежесохранитеся им, единомыслие, тверди, вере, Господу помолимся. О ежеблагословитеся им, непорочным жительстве, Господу помолимся. Якода Господь Бог наш, дарует и враг честен, и ложа не скверная, Господу помолимся. О, избавитесь нам от всякие скорби, гневы и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и призна Деву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Главы ваша, Господи, не преклоните. Господу помолимся. Боже вечный, расстоящийся, собравый в соединении союз любви, положивый и неразрушимый, благословимый Исааку и Ревеку и наследники я Твоего обетования показавый, сам благослови рабы Твои сия, Георгия и Елену, наставляя их на всякое дело благое, яко милостивый и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Глава наша, Господи.
Господи, Боже наш, от язык предубручивый, Церковь Деву чистую, благослови обручение сие и соедини, и сохрани рабы Твоя сия в мире и единомыслии. Тебе подобает всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Обручается раб Божий Георгий, рабе Божией Елене, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Обручается раба Божия Елена, рабу Божию Георгию, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Господу помолимся. Господи Боже наш, от руку патриарха Авраама, шествуя в средоречии, посылаю невестнике господину его Исааку, жену и ходатайство водоношения обручить Ревеку открывый, сам благослови обручение рабов твоих, сего Георгия и сия Елены, и утверди я, еже от тебе святым соединением, ты бо истинный, начало создалось и мужский пол, и женский, и от тебе сочетовается муж и жена, помощь и восприятие рода человеча. Сам убо Господи Боже наш, по славе истину, наследие Твое и обетование Твое на рабы Твоя, отцы наши, в коем же роде и роде избрание Твоя. Призри на раба Твоего, Георгия, и на рабу Твою Елену, и утверди обручение их в вере, единомыслии, истине и любви. Ты, бо Господи, показал и седатися обручению, утверждатися во всем. Перстнем надейся, власть Иосифу во Египте, перстнем прославися, Даниил во стране Вавилонской. Перстнем явись истина Фомары, перстнем Отец наш Небесный, щедр бысь на Сына Своего, дадите, бо глаголит, перстнем на десницу Его, и заклавши тельца упитанного, ярче возвеселимся. Сама десница Твоя, Господи, Моисея, вооружи в черне море, словом по Твоим истинам небеса утвердишися, и земля оставайся, и десница раб Твоих благословится, словом Твоим державным и мышцею Твоей высокою. Саму во и ныне, Владыка, благослови перстнее положение сие, благословением небесным, и ангел Твой да придет пред ними вся дни живота их. Яко Ты си благословляй и освящай всяческо, и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Блаженны все молящиеся Господа, понящие в пути Его, воды Твоих, водом Твоих чудесных. Блаженны все Духа, ныне и присно, и во веки веков. Божий, стоящий Твой, Господу помолимся.
всем причти людях, Господу помолимся. Поблагохраним и стране нашей, власяки воинствия, Господу помолимся. Поробег Божий Георгий и Елене, ныне сочетовающиеся друг другу в брак общение и спасение их, Господу помолимся. Поеже благословитесь браку всему, якоже в Кане Галилейской, Господу помолимся. Поеже подадите им целомудрие, плоды чрева на пользу, Господу помолимся. Поеже возвеселитесь им видением сынов и черей, Господу помолимся. Поеже даровайтесь им благочадие восприятию и незазорному пребыванию, Господу помолимся. Поеже даровайте им жизнь и спасение прошения, Господу помолимся. Поеже избавитесь им жизнь нам и царие скорби, гневы. Поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Боже, пречистый и всея твари содетелю, ребро праотца Адама за Твоей человекой любви, в жену преобразивый, и благословивый я, и реки раститесь и множитесь, и обладайте землею, и бою ею едину, показавы сопряжением, сего бо ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится жене своей, и будет одва в плоть едину, и я же Бог сопряжает человек, да не разлучает, и же раба твоего Авраама благословивый, и разверзи ложесна царина и отца, множество язык сотворивый, и же Исаак, и Ревекция даровавый, и Рождество, и я благословивый, и же Якова Рахиль сочетавый, и из него 12 патриархов показавый, и же Иосифа и Асинефу сопряги, плод детотворения им Ефрема и Манасию даровавый, и же Захарился и Елисавет приемый, и предтечу рождения им показавы, и же от корени Исева по плоти израстивой преснодеву, и из нея воплотивыся, и родивыся во спасение рода человеческого, и же за неизреченный твой дар и многую благость, пришеды в Кану Галилейскую тамошний брак благословивый, да явиши, яко твоя воля есть, законное супружество, и еже из него чадотворение, Сам, Владыка Пресвятый, прими моление нас, рабов Твоих, егоже тамо и сде пришед невидимым Твоим предстательством, благослови брак сей и подашь рабом Твоим, сим, Георгию и Елене, живот в мире, долгоденствие и целомудрие, друг ко другу любовь в союзе мира, семя долгожизненное о чадах, благодать, неувидаемый славы венец, Подобие я видите чада, чадов, ложе ей ненаветно соблюди, и дашь им от росы небесной свыше от духа земного, исполни дома их пшеницы, вина и елея, и всякие благостыни, да преподают и требующим
даруя купно и сущим с ним, вся я же ко спасению прошения, яко Бог милости и щедрот, и человека люби, и сии тебе славу воссылаем, с обезначальным твоим отцем и пресвятым и благим и животворящим твоим духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Сотворив ему помощника по нему, и всем едино от ребра его создалась и жену, юже видев Адам рече, сия ныне кость от костей моих, и плоть от плоти моей я, сия наречется жена, яко от мужа своего взята бы сия, сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится жене своей, и будет два в плоть едину, и я же Бог сопряжет человек, да не разлучает. Сам ныне, Владыка, Господи Боже наш, не спасли благодать Твою небесную на рабы Твоя сия, Георгия и Елену, и дашь рабе сего всем повиноватися мужу, и рабе, и рабу Твоему сему быти во главу жены, яко да поживут по воле Твоей. Благослови, Господи Боже наш, яко же благословилась Авраама и Сару. Благослови, Господи Боже наш, яко же благословилась Исаака и Ревеку. Благослови, Господи Боже наш, яко же благословилась Иакова и вся патриархи. Благослови, я, Господи Боже наш, яко же благословилась Иосифа и Осинефу. Благослови, Господи Боже наш, яко же благословилась Моисея и Сифору. Благослови, Господи Боже наш, яко же благословилась Иаким и Ану. Благослови, Господи Боже наш, яко же благословилась Захарию и Елисавет. Сохрани, Господи Боже наш, яко же сохранилась Ноя в ковчезе. Сохрани, Господи Боже наш, яко же сохранилась Иона в ковчезе, в чреве Китове. Сохрани, Господи Боже наш, яко же сохранилась святые три отроки от огня, не спасла вы им росу с небесе. И да приидет на ня радость онная, юже имяша блаженная Елена, егда обрети честный крест. Помяни, Господи Боже наш, яко же помянулась Еноха, Симу и Илью. Помяни, Господи Боже наш, яко же помянулась святые Твои 40 мученики, не спасла вы им с небесе венцы. Помяни, Боже, и воспитавшие их родители, за ней молитвы родителей утверждаются основания домов. Помяни, Господи Боже наш, рабы Твоя, уневестившиеся, шедшиеся в радость сию. Помяни, Господи Боже наш, раба Твоего Георгия и рабу Твою Елену, и благослови их, дашь им плод чрева, доброчадие, единомыслие души телес. Возвыси я, Господи, кедры ливанские, лозу, яко лозу благородную, даруем семя класина да всякое самодовольство имущее, изобилуют на всякое дело благое и тебе благоугодное, и да узрят сыны сынов своих, яко на восаждение масленично окрест трапезы их, и благоугодивши пред тобою, воссияют, яко светило на небеси в тебе, Господи наше, с тобой же слава, держава, честь и поклонение безначальному Твоему Отцу и животворящему Твоему Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Боже святый, создав от персти человека и от ребра сего создав и жену, и сопреди ему помощника по нему, заеже так угодно быть твоему величеству, не единому быть человеку на земле. Сам и ныне, Владыка, не спасли руку твою от святого жилища твоего, и сочетай раба твоего сего Георгия и рабу твою сию Елену, за ней от тебе сочетовается мужу жена. Сопрези я в единомудрии, венчая в плоть едину,
даруй им плод чрева, благочадие, восприятие, яко Твоя держава и Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Венчается раб Божий Георгий, рабе Божией Елене, имя Отца и Сына и Святого Духа. Венчается раба Божия Елена, рабу Божию Георгию, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Во мир, премудрость, во мир, враги мне глаз восьмых, положились на глава пеквицы, под камень нечестных, живота просижу тебе, и дал еси. Его, от плоти Его и от костей Его, сего ради оставь.
человек, отца своего и мать, и прилепится к жене своей, и будет от вас плоть едину, тайна сия великая, а же глаголем и креста его церковь, обачи вы по-единому, и что своя жена сердце долюбит, як уже себе, а жена да боится своего мужа. Премудрость простью слышим святого Евангелия. О Господа, проси.
последний мирный и добрый год света на страшном судище Христове просим. Помилуй, Господи! Соединение веры, причастие Святого Духа и спросивше сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Исподоби нас, Владыко, с одерзновением неосужденно смейте призывать и Тебе небесного Бога Отца и глаголоти. Читающимся к общению брака, благослови благословением духовным, яко благословися Твое имя и прославися Твое Царство, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Исайя, ликуй! Исайя, ликуй, Слава, и милосердие, и ради Сына Его Твоего, Божий человек воскресенье Ему, и Божий величайше, Деву Божие. Святи, мученицы,
радующийся Якорахиль, веселящийся у своем муже, хранящий пределы закона, занятаку, благоволит Бог. Господу помолимся. Пришеды в Кану Галилейскую, и тамошний враг благословивый, благослови, рабы Твоя сия Твоим промыслом, к общению брака сочетавшиеся. Благослови входы и сходы, умножи во благих животы, восприми венцы в царстве Твоем, нескверный, непорочный и ненаветный, соблюдая во веки веков. Божество и Царство да благословит вас и да подаст вам долгожитие, благочатие, преспение живота и веры, и да исполнит вас всех сущих на земле благих, да сподобит вас и обещает благ восприятия молитвами святые Богородицы и всех святых. Аминь. Господу помоги. Венец лета, благословивые сия венцы, возложите и предаву законом брака сочетавающимся друг другу, им сдуаки отдая им целомудрия, за нечистие кое и же от тебе, у законоположенному браку сочетавшися, самое разрешение сих венцев, сочетавшися друг другу, благослови и сочетание их, нерастерзаемо соблюди, да благодарят выну Всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Согласно достигшей раби Твоей, Господи, и последование совершившее, в Кану Галилейский брака, и спрятавшее я же в нем, знамение славу Тебе воссылают Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святых боговенчанок, царей и равноапостолов Константина и Елены, святых великомученика Прокопия и всех святых, помилуй ты и спасет нас, яко благ и человека любит. Поспешание, подашь, Господи, но величанин вон Твой.
поздравляю вас с законом, церковным браком и желаю, чтобы Божье благословение на вашу семью всегда пребывало с вами. Тем самым созидайте и укрепляйте семейный путь вместе. Вместе вы сегодня в таинстве венчания соединились в одно целое, в плоть единую, как мы слышали, да, в молитвах. И поэтому Божье благословение на вашу семью всегда, чтобы пребывало с вами, тем самым не забывая о Боге, не забывая о спасении души. На протяжении всей жизни будьте опорой для друг друга, с Божьей помощью, и тогда, так же, как мы в молитвах слышали, в старости маститы, да, наследовать вот эту жизнь семейную и любовь, которая из года в год только, чтобы она укреплялась и наполнялась, созидая в своем сердце Бога, созидая в своей семье веру во спасение своей души. Только с Божьей помощью, преодолевая все трудности и радости в жизни семейной, на жизненном семейном пути. Ведь всего будет хватать в семейной жизни, но только с Богом, преодолевая все какие-то невзгоды, наоборот, в укрепление и спасение души. Ну и в знак любви поцелуйтесь. Я рада очень познакомиться с вами, Леночка. Позвольте мне вам вручить вот такую иконочку святых Петра и Февронии, покровителей семьи. Молитесь им, они вам будут помогать. Помогать, когда будет радостно, помогать, когда будет не совсем легко. Дай вам Бог счастья.
очень счастливы, что наш внук наконец-то женится. Мы не думали, что он никогда, все молодой, а пора уже ему семью зародить. И вот мы сейчас и приехали из Брянска, вот, для того, чтобы отметить это событие, вот, и пожелать всего хорошего этой молодой будущей семье, вот, деток побольше, вот, ну и всего хорошего в жизни. Так же? Да, вот. Присоединяюсь. Поздравления. Вот так. Так что мы очень счастливы за внука. Он у нас один внук. Поэтому мы и приехали. Мне за 80, а супруге под 80 идет. Поэтому мы вдвоем приехали все равно. Мы построим свой дом, мы поставим его на отшибе. Ни к чему суета, мы с тобою решили. И пусть будет в нем рай, но пусть будет земной. Я хочу, чтоб ты был только мой, только мой, только мой. То, что было забыто, того нет и в помине. Я хочу, чтоб поленья трещали в камине. Я хочу, чтобы док у дверей охранял наш покой. Я хочу, чтоб ты был только мой, только мой, только мой. Только мой. И в печали, и в радости мы с тобой до глубокой, до старости. Только мой. Из рождения в рождение мы с тобой. Сказок всех утверждение. Я хочу, чтоб враги адрес наш потеряли, чтобы только друзьям двери мы отворяли. Я хочу, чтобы утро нас щедро поило росой. Я хочу, чтоб ты был только мой, только мой, только мой. Только мой. И в печали, и в радости мы с тобой до глубокой, до старости. Только мой. Из рождения в рождение мы с тобой. Сказок всех утверждение. Пришла незаметно. Я хочу, чтобы жизнь была прожита светло. Чтоб седой головы ты коснулся дрожащей рукой. Но чтоб был до конца только мой, только мой, только мой. Только мой. Только мой. И в печали, и в